дуруд ба шумо биёдагони гиромии барномаи футболи осиё. мо таҳқиқрони барнома имрӯз метавонистем барномаи муқаррари худро пешниҳодӣ шумо кунем, аммо омадани яке аз тренерону ё худ мураббиёни муваффақи Тоҷикистон Виталий Григорьевич Левченко барномаи моро тағйир дод ва мо ба хулоса омадем ки ин барномааморо ба ҳамин мураббӣ бахшем. Таваҷҷӯҳ кунед. Виталий Григорьевич Левченко дастпарвари дастаи Хуҷанди Хуҷанд буда 28 марти соли 1972 дар шаҳри Ленинободи вилояти Ленинободи Ҷумҳурии Социалистии Шӯравии Тоҷикистон ба дунё омадааст ва аз 12-солагӣ ба ҳайати дуюми клуби футболи Динамои Киев аз Украина даъват шуд. Шаҳрванди Тоҷикистон ва Украина мебошад. аз соли 1996 то 2000 дар айди дастаи мунтахиби Тоҷикистон 9 бозӣ анҷом дод ва соли 2016 ба Тоҷикистон баргашта ба ҳайси мураббии дастаи мунтахиби ҷавонии Тоҷикистон, сипас Барқчии Душанбе, соли 2019 Хуҷанд ва соли 2020 то 22 дар Истиқлол ба ҳайси сармураббӣ фаъолият кард. тавре дӯстони гиромӣ тавре гуфтем Виталий Григорьевич Левченко имрӯз дар студияи мо ҳузур доранд. Хуш омадед ба барномаи мо Виталий Григорьевич ва мо хеле хуб медонем ки шартномаи шумо бо Истиқлол ба анҷом расид ва онро шумо ба дарозон набурдед. Добрый день. Я хотел бы внести ясность, потому что все пишут, что я не продлил контракт с футбольным клубом «Истиқлол». Я расскажу ситуацию, как она была на самом деле. У меня контракт был до 30 июня. 27 июня мы отыграли домашнюю игру с Равшаном Зафарабад. После игры меня и моих помощников, которые входили в мой тренерский штаб, пригласили в офис. На следующий день мы пришли в офис, как положено, в назначенное время. Был вице-президент, был спортивный директор. Мы сели, поговорили, обсудили все моменты и решили, что наше сотрудничество на этом заканчивается. Поэтому здесь нет никаких обид, все было цивилизовано. Мы пожелали друг другу успехов, клуб пожелал нам успехов, мы пожелали клубу успехов, пожали руки и на этом расстались. 3 сол дар Истиқлол ва чӣ ёде аз он боқӣ монд? Кадом сол барои шумо беҳтарин буд? Естественно, это Лига чемпионов, когда мы в дебютный сезон свой вышли из группы, как ее назвали, группы смерти, где были все очень квалифицированные соперники. Тем более у нас был лидер азиатского футбола Аль-Хиляль, который выиграл в этом же году Лигу чемпионов. Поэтому нам вдвойне приятно, что мы обыграли эту команду с крупным счетом, порадовали наших болельщиков, большую армию болельщиков, и подняли рейтинг Таджикистана как футбольной страны. боз соли дигаре дорам ки инҷо мушкилиҳо оё дар ҳамин 3 соле ки шумо кор кардед дар Истиқлол буданд? У тренера всегда есть трудности, потому что работа тренера заключается с людьми, с футболистами, у каждого свой характер, каждому нужен найти свой подход, поэтому всегда есть трудности. Есть трудности на бытовом уровне, они всегда есть, всегда возникают. Поэтому да, не просто работать тренером в Истиқлоле, есть давление прессы, есть давление болельщиков, потому что все привыкли видеть, что Истиқлол все время должен выигрывать, все время должен побеждать, все время должен выходить с первых мест, поэтому очень тяжело под таким давлением работать. Это профессия тренера, одна из частей работы тренера. Бо футболбозони ситора бозӣ кардан ё ки машқ додан душвор аст? Сложности они всегда возникают, потому что, как вы говорите, звезды, да, у звезд свой характер, свой менталитет, свое понимание футбола. Задача тренера в этой ситуации объединить всех в одно целое, чтобы и звезды выполняли ту работу, которую говорит тренер, и не звезды выполняли эту же работу. Поэтому в этом отношении, конечно, тяжело. Приходится, еще раз говорю, где-то ты разговариваешь, где-то ты уговариваешь, где-то ты, может, берешь палку и начинаешь более жестко действовать. Поэтому это одна из частей работы тренера. Тренер должен находить компромиссы, тренер должен создать в коллективе такую атмосферу, чтобы этот коллектив добивался самых высоких результатов. ин саволро ман ба шумо барои он додам ки бо сармураббии дастаи нави мунтахиби Тоҷикистон Шегирд суҳбат доштам ва ӯ гуфт ки футболбозон барои ман наздам шарт мегузоранд ки ҳамин корро кунӣ ман бозӣ мекунам. Яъне ин чӣ? Ни в коем случае футболист не должен ставить свои условия перед тренером, не должен тренеру диктовать эти условия. Почему? Объясню. Потому что
Главная задача футболиста — это выходить на футбольное поле и играть, приносить результат и пользу команде, в которой команде он находится. Независимо, это команда или это сборная страны. То есть футболиста профессия — играть в футбол. Тренера профессия — это организовать весь процесс. Тренер отвечает за результат. И тренер, естественно, создает атмосферу в коллективе, чтобы этот коллектив успешно выступал. Поэтому каждый должен заниматься своим делом. Я всегда говорил, тренер должен тренировать, футболист должен играть. вақте ки шумо шартномаро бо Истиқлол ба анҷом расонидед, бо даста бо кадом эҳсосот хайру хуш кардед? Но, естественно, не в хорошем настроении я расстался с Истиклолом, потому что 3 года работы в Истиклоле — это определенный период жизни. Вот. Я отдал очень много этой команде эмоций, я отдал очень этой команде много своих чувств каких-то, поэтому, естественно, расставание, я говорю, что оно было, да, цивилизованно, да, все хорошо, но в душе, естественно, вот какая-то такая, какой-то осадок такой остался, вот, как бы не какого-то недосказанности, может быть. Ну, опять же говорю, я к этому отношусь. У меня нет обиды ни на кого, я никого не сужу, поэтому я говорю так, как оно есть, да. Мы расстались цивилизованно, пожали друг другу руки, пожелали успеха, каждый идет своей дорогой. мегӯянд ки ба шумо вазифаи сармураббигии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро ҳам пешниҳод карданд. Ин дуруст аст ё не? Ну, был такой разговор, он был один. Я встретился с техническим директором Салахуддином Гафуровым. Мы посидели, поговорили, обсудили, как я вижу, как он видит развитие сборной страны. Вот. То же самое, цивилизованно мы посидели, каждый высказал свое мнение. Вот. Ну, дальше этих разговоров дело не пошло. Поэтому один такой разговор был, одна такая встреча была. Вот. Дальше продолжения не было. Мехустед? Ну, естественно, я могу сказать о себе, да, я не могу за всех говорить. Каждый тренер, он хочет возглавить сборную своей страны. Тем более, эта сборная мне не чужая. Я здесь родился, вот, я здесь получил первое образование, поэтому я считаю Таджикистан своей страной, и поэтому, естественно, я хотел в дальнейшем возглавить и сборную. Почему нет? ташаккури зиёд. Шумо бигӯед ки бо дастаи Нефтчии Ӯзбекистон 1,5 сол шартнома бастед. Бо эти даста шинос шудед? Смотрите, ситуация какая. 27-го мы попрощались с Истиклолом, то, что мы расстаемся. 30 числа мне поступил звонок с приемной губернатора Ферганской области, который пригласил меня на беседу, на разговор. 1 числа мы с ним встретились, поговорили, обсудили ситуацию, которая сложилась в клубе. Он мне рассказал, как видит он дальнейшее развитие клуба, вот, какие задачи стоят перед клубом, какие текущие задачи стоят перед клубом. Вот, спросил мое мнение, вот, мы все обсудили. Мне понравился его подход, мне понравились его задачи, то есть, которые он ставит на этот год, на конец этого года и на следующий год. Поэтому мы договорились о сотрудничестве, пожали друг другу руки, и никаких проблем не было. То, что по тренерскому штабу он сказал, это твоя прерогатива, ты можешь решать, кого оставлять, кого брать, то есть все полностью в твоем подчинении, распоряжении, ты распоряжаешься, вот, ставишь меня в известность, какие-то есть проблемы, вопросы задаешь, мы все эти вопросы решаем, и главное, что надо на сегодняшний день сделать, это поднять команду с того места, на котором она оказалась, и поднять те традиции, которые всегда были в Фергане в союзные времена, да, они становились чемпионами, они играли в Лиге чемпионов, поэтому он хочет все эти моменты возродить и возродить былую славу Нефтчии Фергана, которая у них была до этого. шумо ба ҳайати дастатон Владимир Ҳижуровро даъват кардед. Боз як мутахассиси тоҷикистонӣ. Яъне мо гуфта будем ки Нефтчи дастаи Тоҷикистон аст. Ну, опять же, Владимир Раимович войдет в наш тренерский штаб. Вот, я с удовольствием поработаю с этим специалистом, потому что не секрет, что это мой первый тренер. Он давал мне путевку в большой футбол, поэтому у него очень хороший послужной список. Он много где поработал, даже с таким специалистом, известным в России, как Курбаном Бердыевым. Очень долгое время поработал.
Тоже, так же самое могу сказать, что он поработал с Андреем Тихоновым в штабе. Вот, крайняя команда у них была Астана, тоже именитая команда, поэтому они неплохо там выступали. Вот, я предложил Владимиру Раимовичу войти в наш штаб, он дал согласие, мы договорились. 6 числа он прилетит в Ташкент, и 7 числа мы уже начнем работать. бо ҳати дастаи нефтчӣ шинос шудед, оё легионерҳо ҳастанд? Да, в Невчи есть легионеры, это было, по крайней мере, были 5 сербских футболистов, на сегодняшний день их осталось 3. Вот. Ну, опять же, в процессе работы мы посмотрим, как бы отвечают они нашим требованиям, не отвечают они нашим требованиям. Вы поймите, что губернатор дал полностью карт-бланш, и принятие решения то же самое по футболистам. Если кто-то не будет отвечать и не подходить под наши требования, мы можем расстаться и на эти же места взять других футболистов. оё аз дастаҳои тоҷикистон, аз шабеи тоҷикистон ягон нафар зери назари шумо нест, ки дар ҳайати дастаи нефтчӣ бозӣ кунад? Ну, смотрите, какая ситуация. Первое, что я должен сделать, это ознакомиться с потенциалом тех футболистов, которые есть. Местные футболисты, иностранцы. Времени очень мало. То есть второй круг уже начинается 2 августа, уже тур с Кокандом, игра на выезде. Поэтому времени в обрез, тут нельзя ошибаться. Нельзя ошибаться, я имею в виду и по местным футболистам, и по легионерам. Поэтому времени очень мало, вот, и надо принимать очень такие взвешенные решения. Чтобы кого-то приглашать из таджикских футболистов, надо посмотреть, какие позиции в Невчи есть проблемными, да, и уже сравнить, есть ли в Таджикистане такие футболисты, которые помогут нам в дальнейшем или нет. Вот из этих ситуаций, из этих моментов будет состоять, пригласим мы кого-то из таджикского клуба или не пригласим. ба хотири чӣ ин суолро додам? Ба хотири он ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ имрӯз дар бораи он ки гӯё шумо гуфтаед ки кадом бозигаре бо паспорти Тоҷикистон ҳаст, ман ба даста қабул намекунам ва имрӯз дар миёни мухлисону намояндагони футболу рӯзноманигорон ин баҳсҳо хеле зиёд ҳастанд. Аз ҳамин хотир пурсидам. Ну, здесь ситуация очень получилась неприятная, потому что перед этим я дал интервью пресс-службе, пресс-атташе новый, да, я ему дал интервью. Невчи, да. Я ему дал интервью, вот, где он меня спросил, опять же, про таджикских футболистов с таджикским паспортом. Я ему сказал, что паспорт не имеет значения, таджикский он, европейский он или какой-то другой страны, не имеет значения. Главное, чтобы футболист был квалифицированный, отвечал современным требованиям, вот, быстро адаптировался к узбекскому футболу, понимал философию клуба и был лидером как на футбольном поле, так и за его пределами. Но мои слова как-то так перевели неправильно, да, и написали, я даже это интервью не читал, если честно, не видел, да, вот, но мои слова как-то перевели неправильно и написали, что с таджикским паспортом я никого брать не буду. То есть, ну, как-то вообще нелогично, вот, поэтому когда вчера поднялась вся эта шумиха вот, по поводу вот этих моментов, этих высказываний, да, то я был крайне удивлен. То есть крайне удивлен, когда я почитал интервью, я даже был крайне зол, потому что такие как бы высказывания, но это не мои высказывания. Вот. Если бы ситуация, кто там писал такие высказывания, у меня открыты аккаунты везде, не закрыто, есть телефоны, наберите, спросите, Виталий Григорьевич, это вы сказали или нет, то я вам дал бы оригинальный текст, вы почитали, и вопрос бы был на этом закрыт. То понятно, что это ошибка пресс-атташе, да, ошибка журналиста, ошибка перевода, и на этом бы вопрос закрылся, и никаких бы волнений, никаких бы не было. дӯстони гиромӣ, дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам ҳаст. Чанде пештар мо дар бозиҳои ниҳоии ҷоми осиё дар Тошканд қарор доштем ва бо рӯзноманигорини ин кишвар خیلی صحبت کردیم. با گمانم همه فهمیده باشند و وقتی که سوال داریم که فهمیدید اونها هیچ چیز رو نفهمیدن. یعنی با زبان روسی هم در اونجا کار کردن و شنیدن و دانستن زبان روسیه شون مشکلات زیاد دارد و شاید همین بود که امروز ویتالی گریگوریچ در همین حالتی که ما شما در اینجا قرار داریم واگذار شد و از جانب بسیار از فوتبال بازان و حتی از جانب متخصصان مخلصان هم سخنهای پست و بلند زده شدند که من فکر میکنم که از روی عدالت نیست و امروز تغییر میبینید خودی ویتالی گریگوریچ هم اقرار میشود که ترجمه نادرست است و من همین چیزی که حالا از دهان او شنیدید همین گپ بود. من فکر میکنم که حالا میتواند ویتالی گریگوریچ با مخلصان شما یک بار دیگر بگویید که تاجیکستان را هیچ وقت شما دیگر نمیکنید و تاجیکستان وطن شما است.
Ну, действительно, я родился в Таджикистане, я родился в Ленинабадской области, поэтому я не разделяю, что я там какой-то другой национальности. Нет, таджикские люди, таджикские болельщики — это родные мои все, поэтому я здесь себя чувствую комфортно. Вот, никто здесь мне, в мою сторону, никто не говорит никаких там плохих слов ни моей семье. Поэтому здесь я чувствую себя как дома, я всегда сюда приезжаю с радостью. Вот, здесь люди открытые, гостеприимные. Поэтому я чувствую себя как дома, я чувствую себя как действительно на родине, и в эти непростые моменты здесь я как бы заряжаюсь той энергией положительной, да, которая будет в дальнейшем способствовать моей работе, что я буду с хорошим настроением работать. Поэтому всех болельщиков успокаиваю, таких слов не было, я не оправдываюсь, я говорю то, что есть, ситуацию. Вот. И я в Таджикистан приезжаю всегда с открытым сердцем, вот, и здесь меня принимают всегда как родного. دوستان گرامی اکنون با چند سوال‌هایی که شما با من اینجا فرستادید من توجه میکنم یکی پرسیده است که به فوتبال تاجیک از دسته نفچی ایستاده چگونه کمک کرده میتونید؟ Ну, опять, вопрос интересный. В каком плане я могу помочь? Я могу кого-то пригласить из игроков из Таджикистана в Нефчи, да, чтобы он развивался дальше в этом клубе, чтобы он приносил пользу сборной страны. Поэтому планы у нас есть. Сейчас я даже не буду называть фамилию футболиста, но мы ведем с ним переговоры. Если у нас все получится, то вы прочитаете фамилию этого футболиста и скажете, кто помог, как помог. دیگر دوستان گرامی ویتالی گریگوریچ همیشه با ما است و چیزی دیگری که اینجا میپرسند این هم یک چیزی دیگر است. میگن که حالا ویتالی گریگوریچ از فوتبال تاجیکستان رفت و وقتی اون رسیده است که او کمبودی‌های فوتبالی ما رو بگوید. Ну, проблема действительно есть. Это инфраструктура, это финансы, и это кадровый потенциал. Вот три проблемы, которые я вижу в таджикском футболе. باز یک سوال دیگر این سوال هم چنین است که از نظر شما فوتبالبازی بهترین تاجیکستان کی است؟ Ну, в настоящее время лучшие все покинули, к сожалению, чемпионат Таджикистана. Вот сейчас есть неплохая молодежь, которой надо утвердиться и которой надо заявить о себе и засверкать. Я думаю, новые имена появятся, потому что таджикская земля, она всегда славилась футболистами, и отсюда всегда выходили очень хорошие футболисты. Поэтому молодежь есть, дай бог, чтобы она себя проявила и засверкала как настоящие звезды и прославляли таджикский футбол. تشکر زیاد. باز یک مخلصی رفشن ظفرآباد می نویسد که اشتراک نکردن لگیونرها در لیگ یکم این خوب است یعنی از نظر ویتالий Левченко. Ну, для общего развития, я думаю, что надо все-таки давать возможность первой лиге ограничить, конечно, количество, сделать там или 2, или 3 футболиста-легионера, чтобы могли играть вот, для общего количества. А уже вторая лига, то я считаю, что она должна быть полностью состоять из таджикских футболистов, чтобы они там отбивались, набивали себе шишки уже в первой лиге, в высшей лиге, да, в премьер-лиге. Они уже были готовыми футболистами и показывали хорошие результаты. خوب باز دو سوال دیگر شما چگونه سطح بازی‌های لیگ عالی تاجیکستان را منظور بکنید یعنی سطح فوتبال تاجیکستان در لیگ عالی در کدام سطح است؟ Ну, говорят, нет предела совершенствования, да, всегда нам хочется, чтобы был хороший уровень, чтобы были хорошие условия, вот, чтобы были хорошие стадионы, поля хорошие, поэтому, конечно, нам это всем хочется, но есть определенные вещи, которые от нас не зависят, и дай бог, чтобы в Таджикистане повысился весь вот этот вот уровень, вот, и футбол здесь развивался. Вот, и приносил большую пользу и радовал. Самое главное, чтобы он радовал болельщиков. Поэтому проблемы есть, но я думаю, они постепенно будут решаться, и уровень будет повышаться, и инфраструктура будет улучшаться. تشکر زیاد. باز همین سوال یک سوال دیگر درجه داوری امروز در футбол Таджикистан чугуна است. Вы хотите меня опять сделать антигероем, чтобы... Нет, ну это спрашивает, я то, что спросили, вы можете не отвечать. Не, ну, опять же, я наверное, повторюсь, что я никогда не обсуждаю судейство, да, я могу где-то там в узком кругу кому-то какие-то моменты сказать, высказать, но в прессе я не выношу эти моменты, поэтому хочу сказать, чтобы с уровнем чемпионата и повысился уровень судейства, поэтому это все взаимосвязано, я думаю, что в скором времени наши судьи будут квалифицированы и не будут допускать ошибок, которые они допускают.
Да, виправи. Боз як суоли дигар, ду суол буд, ки ин суол аз ҷониби ман аст. 3 соли охир шумо бо Истиқлол дар майдони сунъӣ бозӣ кардед. Нефчӣ дар чӣ гуна майдон бозӣ мекунад ва душвор намешавад ки шумо масалан дар майдони сунъӣ бозӣ кардеду акнун дар майдони табиӣ футболбозиро машқ медиҳед? Нефчи работает на естественном поле, на травяном поле. Они построили новый стадион. Вот, первый круг они не играли, потому что они приводили его в порядок под требования Суперлиги Узбекистана. Вот сейчас осталась одна, по-моему, маленькая деталь, насколько я интересовался этой ситуацией, мне ответили, они меняют лампы, вместо 1000 люкс они ставят 2000 люкс. Вот, поменяют лампы, и Нефчи уже будет принимать дома своих соперников. Есть база у них, у Нефчи, 3 натуральное поле на этой базе. Вот. Сейчас, насколько я тоже владею информацией, старые все здания, постройки снесли, и губернатор строит там новую базу. Поэтому в инфраструктурном плане я думаю, что все будет у Нефчи в порядке, потому что есть и поля, есть и возможности это все делать. И я думаю, что на естественных полях весь чемпионат Суперлиги Узбекистана он проходит, поля хорошего качества, поэтому есть возможность играть на натуральных полях и показывать хороший футбол. Шумо кай ба Узбекистон равед? В Узбекистан я выезжаю завтра. Вот, 7 числа мы проводим сбор, который будет проходить в Ташкенте. Будем тренироваться на спортивной базе Буниткора, вот, и жить в гостинице. Сейчас идут такие организационные моменты. Я предоставил план подготовки губернатору, который он его утвердил. И сейчас ищут спарринги под те даты, которые мы наметили. Дай бог, что все сложится, у нас никаких не будет проблем, и мы проведем качественный сбор, что поможет нам улучшить те результаты и те показатели, которые есть у футбольного клуба Нефчи Фергана. Саломат бошед, Виталий Григорьевич, шумо омадед ба назди мо, ба саволҳои мо ҷавоб гаронед ва мухлисона ҳам қаноатманд шуданд. Мо ҳамеша хостори он ҳастем ки дастаи Нефчи аз он мавқеъе ки ҳоло дорад боло равад ва дастовардҳои шумо ҳам бори дигар боз ба як сатҳи баландтаре расад ва мо гӯем ки мураббии тоҷикистонӣ дар он ҷо бозии зебо нишон медиҳад ва чемпионати Ӯзбекистонро ҳам обод мекунад. Ва шумо бахту иқбол ва дӯстони гиромӣ бо шумо ҳам хайру хуш мекунем. Хайр то боздид то барномаҳои навбатии футболи Осиё.